El дня! з вами Олександр Янковський та Крим Ралі. Це програма для тих, хто хоче знати, що насправді відбувається на півострові. У колективній уяві Крим завжди був таким собі великим пляжем, де місцеві заробляють з того, що влітку або здають житло відпочивальникам або продають курортникам морозиво. А решту часу байдикують. Але кримчани працювали весь рік на півострові. Ще на початку 2014 року було зареєстровано понад 130 тисяч приватних підприємців, які працювали не тільки самі, але й мали багато найманих працівників за два роки російської окупації ця кількість зменшилася вдвічі. Отже, сьогодні ми будемо говорити про те, як живеться підприємцям у Криму. У березні 2014 року чимало підприємців вітали прихід у Крим російської армії та підняття російських триколорів. Поміж них був і один з найвідоміших кримських бізнесменів Олег Зубков, власник Ялтинського зоопарку Каска та Сафарі парку Тайган. Але вже цього року він декілька разів робить гучні заяви про неможливість працювати в нових реаліях, про звертання свого бізнесу та можливий переїзд на материк. Що сталося, досліджували наші кореспонденти. З 10 грудня зоопарк Каска та Сафарі Парк Тайган не працюють. Їхній власник Олег Зубков оголосив страйк у відповідь на дії кримської прокуратури. Влітку тут збиралися натовпи туристів, які мріяли потрапити до зоопарку Каска, що в Ялті, та до найбільшого в Європі Сафарі Парку Тайган у Білогірську. Бізнесмен підтримував окупацію, проте саме після того, як Крим потрапив під контроль російської влади, у нього почалися проблеми. Спочатку так звана прокуратура півострова звинуватила його у контрабанді птахів. Потім були перевірки через, начебто, хворобу у МАВП. Тепер за версією слідства виявилося, що Зубков не має прав на землі, де розташовані його заклади. Бізнесмен називає ці дії цитата рейдерською атакою кримських сепаратистів високого Все эти лживые обвинения прокурора Крыма, прокурора Белогорска, вот, в конце концов, распадутся. Но вот ничего они не смогут сделать ни с парком Львов Тайган, ни с Ялтинским зоопарком «Сказка», ни со мной, сколько бы они ни пытались сфабриковать свои дела. Я знаю, что команды сегодня отданы всем службам Крыма, Белогорска, искать, порвать Зубкова, его объекты и так далее. Я это прохожу уже не первый раз. В своїй житті і за історію створення своїх парків після початку блекаута конфлікт з російським керівництвом півострова лише загострився, адже через відсутність енергогенераторів в закладах Зубкова рідкісні звірі почали помирати. Так звана прокурор республіки Наталя Поклонська звинуватила в цьому власника. А акцію протесту бізнесмена назвала піаром. Рішення громадянина Зубкова про закриття всіх своїх парків говорить всім нам про його повну нездатність забезпечити нормальні умови перебування тварин. Якщо він не може забезпечити необхідні умови утримання тварин, то, мабуть, він і закриває свої парки. Він самостійно ухвалив це рішення, адже він керівник. Значить, йому так треба. Або закриваєте парки в знак протесту, громадянин Зубков. Заради Бога, сідайте, хоч самі в клітку в своєму зоопарку, і протестуйте. Днями білогірський міський суд визнав Олега Зубкова винним у побитті свого співробітника та засудив його на три роки умовно. Однак обвинувачений провину не визнає та має намір оскаржити цей вирок. Біля зали суду зібралася група підтримки. Я приїхала з Феодосії обіжати Олег Зубкова. Вот, в общем-то, не момент для нього для всіх нас. Ми не хочемо, щоб Олег закрив їх і Крим рішився. Я про діток. что сейчас творится. Я хочу, чтобы парки Зубкова работали и привлекали туристов к нам в Крым, Потому что мы все крымчане живем благодаря туристам. Вокруг парка Зубкова много ну, сформировалось предпринимателей, которые сами себя обеспечивают на жизнь. Таксисты. Люди как-то пытаются вокруг этого предпринимателя ну, учиться зарабатывать. Если все это закрыть, то останутся без работы Ну, сотні сотні людей залишаться просто без роботи. Однак білогірська поліція сприйняла дії групи підтримки зубково як несанкціонований пікет. Учасників затримали та присудили їм адміністративні штрафи 20 тисяч рублів кожному. Підприємець вважає, його змушують згорнути свій бізнес. А такого тиску каже він: не відчував навіть від корумпованих чиновників часів українського президента Віктора Януковича. Еволіна Денисова, Сергій Бабій, Сімферополь, Крим. В ефірі програма Крим Реалі». В цьому випуску ми говоримо про те, як працюється в нових умовах кримським бізнесменам. В студії – радник міністра аграрної політики України та екс-міністр курортів та туризму Криму Олександр Лієв. Доброго дня, Олександр. Вітаю. Олександр, на вашу думку, все ж таки, да, що стоїть за конфліктом між паном Зубковим та цією самопроголошеною кримською владою. Ну… Е... Простым назвать зубкова очень сложно, и нам с ним было не просто находить контакт, но у нас была очень четкая принципиальная позиция поддерживать такого рода проекты. Несмотря на его сложность характера, он действительно делал важное, нужное дело, и сделал это дело на территории Крыма. Это был успешный проект, который, в принципе, по своему объему туристов был равен в итоге количеству туристов, которые посещали ласточки на гнездо. Хотя это где-то было вот, вот, в районе, где туристов практически никогда и не было. Не беля моря. Совершенно угу. верно. А, Олег Зубков человек свободолюбивый. Человек с достаточно э, сложным, как я уже сказал, характером. Угу. И в отношениях с властью меня очень удивило, что он поддержал тогда российскую оккупацию. Потому что э, он э, крайне такой проевропейский и смириться с тем, что мэра города он не выбирает, а его назначают откуда-то, смириться с тем, что прийти к городской власти и задать ей вопросы, как это задавал он нам тогда, когда была там украинская власть, и мы это все выполняли, прислушивались к нему и ходили ему хвост и заносили, как говорится, то почему он сделал такой выбор, мне очень сложно сказать. Совершенно очевидно, что это должно было закончиться так. Это не удивляет. Я удивлен, что так долго это продлилось, что через год только Зубкова э, взяли ФСБшники и прокуратура Крыма за, э, за за все места, за уши и э, заставила себя уважать, так сказать, в кавычках попытались заставить себя уважать. Э, к сожалению, это ждет всех предпринимателей в Крыму, которые привыкли к свободе. К счастью, за время Работы украинской власти в Крыму за 25 лет украинской независимости в Крыму почти 25 лет. Большинство бизнеса украинского в Крыму привыкли к этой свободе. И, к счастью, именно этот малый и средний бизнес, на мой взгляд, станет тем главным ядром, тем главным той главной ниточкой, которая потом станет канатом, по которой мы притянем Крым на место. Потому да, что да. этот средний класс это те, кто не, не смирятся и не смогут, после того, как они побыли свободными, не смогут жить в модели российской. А на вашу думку, как далее будет развиваться этот конфликт? Зубков? Зубков, то та Влада, так, так звана Крыма. Я уверен, что этот конфликт не найдет завершения, которое удовлетворит Зубкова. Этот, этот, это конфликт системный это столкновение двух совершенно разных идеологий и философий. Скажи, будь ласка, если это очень важный проект для Крыма, ну, власне, и КАСКО, э, Каска, это зоопарк Ялтинский, и парк Тайган, почему этому конфликту так мало уваги приділяют российские засобы массовой информации? А это не, это, этот объект был важный для Крыма раньше, он сейчас не важный для, для Крыма. Почему? Ну, потому что там нет военной базы, там нет никаких э, стратегических объектов для э, военной, военного комплекса. Крым ⁇ это непотопляемый авианосец. Такая концепция Крыма. Сегодня у Российской Федерации в его развитии инвестируются деньги только в инфраструктуру, которая связана так или иначе с военно-промышленным комплексом, и только в военно-промышленный комплекс. Да, конечно же, даже на крейсере «Аврора» или там на любом другом mm -hmm. судне есть какая-то песочница, куда приводят туристов. Вот «Тайган» был такой песочницей. Значимость этой песочницы в кавычках ее так называя для российской власти очень низкая. Поэтому то, что этот Директор этой песочницы попытался там э, что-то из себя возобнить, как они говорят. Mm -hmm. э, для них это было удивительно, что он еще образил, как говорится, да? Розуміло. А скажіть, будь ласка, знаєте, от, керівництво Криму теперішнє, воно дуже багато говорить про те, що їм дуже важливо, що в Криму розвивалося підприємництво, щоб приїздили туристи і так далі. Чи може розвиватися підприємництво на території, на якій, за словами багатьох українських експертів, нема головної головної умови розвитку підприємництва це гарантії права власності. Ну, Навіть ключова фраза в випросі та те, що говорить керівництво Криму. Насамділі. Вот эта двуличность, это сейчас российская черта, российской власти, не русская черта. Кстати, русские по своей натуре-то не очень-то двуличные, довольно прямолинейные. А вот путинская власть, она очень двулична. Ну, это помните, это не мы, это вот в магазине купили, вот там на Донбассе наших нет, в Крым это вот он сам. Точно так же двулично и вести, это, научились эту политику, что целью является развитие туризма. Никаких шагов по развитию туризма, никаких даже малейших э, реализованных проектов за два года почти э, мы не видим. Поэтому, конечно же, не является это целью. Конечно же, речи о, о том, что Крым э, и крымская туристическая перспектива э, существует, такой речи сегодня не стоит. Во-первых, Крым это, э, становится серой зоной, это место, куда не может приезжать международный турист, это очень важная штука. То есть нет туристических регионов, куда, где есть монопоток, эти регионы стали бы успешными. Есть несколько э, туристических регионов, например, в Китае где отдыхают в основном китайцы. Эти регионы неуспешны. Есть остров Хайнань, где э, действительно это международный курорт китайский. И там это развилось до уровня ну, Калифорнии. Там действительно это очень круто. То есть, Но это международный, цены не моно, это не только китайцы туда там, приезжают. Там это международный курорт, известный угу. на весь мир. То есть Крым, не будучи международным курортом, не может иметь туристической перспективы. Отсюда же и вытекает, он не может иметь инвестиций. Инвестиции, которые были вложены за время Украины, туда притянуты всяческими силами. Мы старались действительно инвестора каждого водить за руку. Эти инвесторы сейчас разворачивают и потихоньку аккуратно, не, не дразня медведя, выходят из проектов. Потихоньку стараются продать это. Кстати, продать сейчас это очень непросто. В Крыму продать сейчас бизнес, это крайне непросто, особенно туристический. Никто из этих э, богатых, упакованных э, пропутинских россиян не спешат покупать там туристические бизнесы. Да, себе какой-нибудь домик, да, где-нибудь отпилить кусочек от э, Массандры, или где-нибудь от каких-нибудь земель э, уникальных, замечательных наших крымских земель. это они с удовольствием. А в бизнес складуватися в системный, там особо желания нет. Дякую. У другій частині програми ми будемо говорити про те, чи зможуть зусилля російської адміністрації пожвавити бізнес клімат в Криму. Продовження дивіться за декілька секунд. Ви дивитесь Крим реалі. Чи на початку російської окупації найвищі чиновники цієї країни говорили про те, що найближчим часом Крим отримує приватні інвестиції в декілька мільярдів доларів? Причому не тільки від російського бізнесу, але й від підприємців з усього світу. А як сталося насправді, досліджували наші кореспонденти? Ялта шоу, колись велике приватне підприємство з організації свят. Його засновник Геннадій Щебликін в інтерв'ю з кайпом розповів, що одразу після анексії півострова він був вимушений закрити свій бізнес, адже прибутку зовсім не було. Ніяких підприємств вже фактично не существують, тому що ми закрились весною ну, полтора года назад, як референдум в Криму проходив. Поэтому сейчас это все кустарное такое, так скажем, производство, ну, кустарная такая деятельность. Вот, и назвать это даже бизнесом, даже мелким, с, ну, не говоря уже о среднем, вряд ли возможно. Все это уже вернулось на круги своя, так, лет на 15 назад, так скажем. Ну, Днута в моємлічном смайомлічна личному й ті сфера ще одна болюча тема для кримського бізнес-середовища. Через санкції заходу з півострову пішла більшість великих підприємств, банків та компаній. Програмісти також не стали винятком, розповідає Севастопольський приватний підприємець, фахівець комп'ютерного дизайну Євген Брянцев. За його словами, ті, хто залишився на окупованому півострові, нині вимушені пристосовуватися до нового життя. Але усі розмови про кримську кремнії ву долину на У лише я думаю, что, конечно, такие разговоры это смешно по поводу силиконовой долины, потому что все айтишники, которых я знаю, они как бы им стало гораздо тяжелее работать, потому что по договорам, которые они заключали на Украине, они не могут получать деньги в Крыму, понятное дело, да, все фирмы американские, европейские то есть аутсорс рынок, он закрыт для крымчан, легальный. То есть все айтишники офисами сидят под VPN подключениями, всячески шифруются, и, конечно, чтобы как бы имитировать деятельность, будто они не в Крыму. Те, кто может уехать, уехали уже давно. Конечно, ни о каком как бы, развитии IT не может идти речь, потому что для IT Нужна висока конкуренція і маленькі налоги. 267 гектарів Севастопольської землі поблизу гори Гасфорта з орендною знижкою, фактично у 100% терміном на 10 років. Для створення військово-патріотичного центру таке рішення місцевої влади було ухвалено фактично на порожньому місці без проекту, концепції конкурсу, обговорення та експертизи. З часом виявилося, ця ділянка ще з радянських часів належала Балаклавському рудоуправлінню. Ба більше ця територія є природоохоронною зоною, а улюбленці Путіна планують побудувати там готелі, гольф-клуб, розважальні центри та інші комерційні об'єкти. Нині Балаклавське рудоправління продовжує сплачувати орендну плату за цю ділянку у місцевий бюджет у розмірі півтора мільйони рублів щомісяця. Однак вона їм фактично вже не належить. Проте суд ще розглядає цю справу, розповідає Скар. Айпон пресс-секретар Балаклавского городу Олег Левандовский. На словах и в законах поддержка есть, но когда касается конкретных вопросов, ну, допустим, те, которые я вам уже перечислил. Город форта участок 77-го года предприятия пользуются, участок захватывается непонятно как и непонятно на каких основаниях, а местное правительство почему-то решило поддержать. Наших опонентах скажем так самопроголошений голова Криму Сергій Аксьонов вважає, що регіон є інвестиційно привабливим і додає, що є багато бажаючих працювати у вільній економічній зоні, яку Росія зробила в Криму. 153 учасника три учасника соборна на зона в прошлом году 15 было на той же період. Обща сума інвестицій мільярда рублей. Основные направлення промышленное производство, сельхозпроизводство. Динамика є. Заявлення поступають регулярно. упростили саму процедуру прийняття рішення і роботи. Інвестори Крим, це фактично тюрма, яка живе за внутрішнім режимом та під суворим наглядом. І це не на найкраще місце для бізнесу. Вважає український бізнесмен Євген Платон. А крим адільний розговор, потому що Крим це закрита зона. С точки зрення мирового бізнесу. Це запретна зона. Так етатюрьма огорожена калюче проволока. От Крым находится под санкциями. під санкціями. Поэтому ни о каком развитии никакого бізнесу в Криму речи быть не може. Які фінансові перспективи чи будуть інвестори? Як працюватиме обіцяна вільна економічна зона? Це питання, на якій ми продовжуємо шукати відповіді. А поки що, як кажуть експерти, республіка буде виживати за рахунок субвенцій із федерального бюджету Росії, адже є чимало кримських приватних підприємців, котрі активно розпродають свій бізнес, принаймні такі висновки можна зробити. Переглянувши безліч пропозицій у інтернет мережах та на спеціалізованих форумах. Руслана Тарасенко, Вікторія Гнат, Дмитро Козак, Сімферополь, Київ. В ефірі програма Крим Реалія». в цьому випуску ми говоримо про те, як живеться бізнесу на Кримському півострові в студії екс міністр курортів та туризму Автономної республіки Крим Олександр Лів та на телефонному зв'язку голова президії Асоціації молодих підприємців Росії у Криму Дмитро Філоненко. Дмитре, доброго дня! І яким на вашу думку буде наступний 2016 рік для кримського малого бізнесу? Абсолютно очевидна ситуація, що весь турпаток слідущим літом буде направлений в Крим і ну скажем так если и говорить о позитивном сценарии как сейчас принято выражаться то он как раз таки для крымского малого среднего бизнеса как нигде в российских регионах имеет место быть в свете тех обстоятельств которые есть на сегодняшний день когда и Египет и Турция закрыты для э, российского туриста по известным обстоятельствам российскому туристу придется ехать в Крым отдыхать. Ну, и здесь может быть какая-то процентная доля имеет место быть вынужденности такого выбора. То есть тот, кто полетел бы, может быть, все равно бы в Турцию, он поедет в следующем году отдыхать в Крым. Александра, а че погоджуетесь вы с такой оценкой? Я, знаете, я исследовал много моделей развития туризма, и только что я понял, что есть еще одна модель. Вот, хотя я э, имею ученую степень в этом вопросе. Это, в принципе, из Соловков они с таким подходом легко бы сделали туристический регион, причем, я думаю, более даже посещаемый, чем Анталия. Каким чином? Ну вот, вот этой вынужденностью. Как они говорят, вынуждены будут поехать. Турист во всем мире – это человек, который имеет право выбора. И э, главное, что изменилось за это время – это вот информационные технологии. Это главная революция, которая произошла, и э, революция путешествий. Человек, э, путешествуя по миру, э, набирается, привносит в свою страну, разносит культуру своей страны. А э, туризм внутри страны, когда эта страна купирована от всего мира, когда этот туризм, как назвал этот молодой человек, я, кстати, сколько занимался <свесколько> политикой в Крыму, никогда ни не о нем не слышал. Туризм вынужденный – это вот новый метод туризма. Думаю, что вынужденный туризм можно было бы развивать в России и в том числе Соловки сделать вынужденным туристическим регионом. А на вашу думку, че поедет российский турист, якому сейчас, ну практически запретили ехать и до Египта и до Туреччины, вместо этих курортов, или поедет он до Крыму? Uh, россияне разные. И я очень люблю тех россиян, которые приезжали к нам в Крым раньше. Это питерцы, это замечательные гости из Екатеринбурга. Это люди с огромной внутренней философией. Это не туристы даже, это паломники. Они приезжали в Крым вот с этой крымской духовностью, душевностью. Она не имеет ни границ, ни национальности, ничего. Сегодня эта духовность и душевность, она закрыта в, в зелеными человечками, огражена колючей проволокой. И те, кто сейчас туда едут, это другие туристы. Это вот это тагил, и так далее. Это такое то, что, то, то к чему крымчане особо не сильно-то и привыкли. Они приедут. Более того, мне многих из них жалко, потому что многие из них приедут не по своей воле в большинстве случаев э, основной туристический поток, который был в Крыму в прошлом году, в уходящем уже году, э, это почти полтора миллиона э, человек э, Крым принял. Из них основная масса, это 1700, это люди, которые приехали по э, разнарядкам. То есть были действительно разнарядки на крупные госпредприятия, на корпорации, что вы должны отправить в такой-то санаторий вот столько-то людей. Это назвать туризмом очень тяжело. Это скорее командировка в нашу замечательную, прекрасную землю. И я уверен, что, надеюсь, что эти люди, даже этих эта земля их поменяет, и они что-то оттуда увезут с собой в душе приятное. Но это не про туризм, это про другое. Дякую. Дмитро, а теперь ваша думка, цікава, в каких секторах, кроме туризму может развиваться бизнес в Крыму? Сейчас есть ниши в том же самом синхоз, аграрном секторе, которые абсолютно не заняты, которые на сегодняшний день, вот, ассоциация молодых предпринимателей России, собственно, да, которую я представляю, у нас есть на сегодняшний день ряд проектов, мы хорошо сотрудничаем с фондом микрофинансирования бизнеса Республики Крым, это федеральный фонд, он государственный у них есть ряд программ по льготному кредитованию. Я вам скажу так, что на сегодняшний день эта организация выдает, например, кредиты, вот, по-моему, на сегодняшний день до миллиона, а сейчас будет пересматриваться до 3 миллионов рублей под 8-10% годовых. То есть таких кредитных ставок нет ну, нигде. Александр, на вашу думку, чем варто ожидать в Крыму такого массового розвитку сельского господарства? Ну про кредиты сначала, я думаю, что мне очень тяжело комментировать. Мне кажется, что там ниша уже занята какого-то там выращивания каннабиса, скорее, судя по спикеру. Там нет ни одного системного банка. В Крыму сегодня нет ни одного банка, который известен хотя бы в России. Я уже не говорю про известные банки в мире. Поэтому говорить о кредитной э, мировой практике поддержки бизнеса э, вообще не приходится. Может быть, там через какие-то бюджетные схемы и через э, российские казначейские возможности что-то кому-то и раздается, но это не кредиты, это не подразвитие бизнеса, это для того, чтобы заткнулись. Такие э, кредиты. Вполне возможны, без банковской системы. А то, что касается аграрного бизнеса, это вторая, самая, самая, самая э, потерпевшая, пострадавшая часть крымчан. Я сам с севера Крыма, и поэтому мне это очень больно говорить, потому что Красноперекопский район, Раздольнинский район, Первомайский район, э, Кировский район, Сакский район, это районы, которые были полупустыней. И в учебниках по географии тех годов они считались полупустыней. Кстати, они по своим ландшафтным всем свойствам и сейчас полупустыня. Но сейчас они стали полупустыней снова и по количеству влаги. Перекрытие Северокрымского канала и э, вранье, которое было со стороны Российской Федерации, что сейчас они его как-то восстановят и там повернут реки вспять, э, это ничего было не реализовано. Вот уже два года орошаемое земледелие в Крыму. Э, ну, не умерла уже уже даже как бы его похоронили при этом предприниматели которые жили в этом регионе в общем-то не имели больше никаких других возможностей для работы там нет ни заводов там нет никаких других бизнесов дома в первомайском районе сейчас имеют вот такие же цены, как в 90-е годы, когда там можно было купить дом за полторы две тысячи долларов, потому что там невозможно вести деятельность, там невозможно просто, становится невозможно жить. А изменения очень серьезные с э, гидрологической ситуацией земель полуострова в связи с тем, что увеличили количество бурения там, скважин, э, засоленность этих скважин э, делают невозможным э, там э, наличие питьевой воды. И Первомайский район от этого крайне сильно страдает. Я, знаете, вот как бы... Я не хочу нагнетать ситуацию, я за то, чтобы объективно оценивать. Да, действительно, военно-промышленный комплекс работает на ура. Да, действительно, пенсионерам платят большую пенсию, чем получают пенсионеры на территории Украины. Да, действительно, чиновники и ФСБшники получают несравнимые с нашими работниками СБУ и нашими госслужащими э, зарплаты это правда это надо признавать и нам тоже здесь надо много что пересмотреть чтобы преодолеть коррупцию чтобы построить нормальное общество нам нужно много что здесь с точки зрения наших социальных гарантий обеспечить но э, аграрная сфера в крыму она э, доживает свои э, доживает свои последние месяцы Дякую, чиновники та політики можуть говорити багато та красиво, але ми насамперед маємо дивитися на цифри. Вже рік як російська влада проголосила Крим вільною економічною зоною. Утім, скористатися пільговим оподаткуванням захотіли менше 200 підприємств. А без мит везли обладнання до Криму лише три установи, і це офіційна статистика, яка говорить про стан бізнесу в Криму набагато змістовніше ніж найяскравіші презентації. А на сьогодні це все. Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті Крим Реалі. Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах. А також щодня слухайте на середніх хвилях, в тому числі і в Криму на частоті 549 кГц. З вами був Олександр Янковський та Крим Реалі. До нових реальних зустрічей.